могли сталкиваться с этим понятием? Выразительность или выразительный? Выразительная речь. А? Выразительность речи, правильно. Нас что лучше понимать? Так, правильно. Выразительный макияж, да, который показывает выразительность глаз. Так, пожалуйста. А? Выразительность глаз, так. Еще есть какие-то? Да, выразительная музыка. Выразительная музыка, да. Когда мы играем выразительно на каком-то инструменте, мы тоже применяем такой термин, как выразительность. Выразительные стихи. Выразительные стихи. То есть мы стихи рассказываем с выражением, да, чтение выразительное. Хорошо. А когда мы говорим о выразительности картины, что мы подразумеваем? Вот когда мы говорим, что художник нарисовал выразительный образ, выразительную картину. Ну, аккуратность, так. То есть это тогда, наверное, когда... Что выражено главное мысли. Вот, правильно. То есть выражение какой-то мысли, да, Лера? Молодец. То есть эта картина вызывает у нас какие-то определенные чувства, вызывает какие-то воспоминания, да? Так, а теперь скажите мне, пожалуйста, с помощью чего художник добивается вот такой выразительности, чтобы на зрителя эта картина так оказывала такое влияние? С помощью чего? Ярких цветов. Ярких цветов. Еще чего? Выразительных средств композиции. Правильно, выразительных средств композиции. А теперь давайте вспомним, что мы подразумеваем под выразительными средствами композиции. Какие понятия? Линия, пятно и цвет. Давайте вспомним, что такое линия. Цвет карандаша. Свет от карандаша. От чего еще свет бывает? От ручки, от мастера, от фломастера, от кисти, правильно. То есть это свет. Что же такое пятно? Это много линий. Так, много-много линий рядом, да? Много-много линий рядом образуют пятно. И тогда мы говорим о тоновом пятне. А что же такое цвет? То, что мы видим. Как мы видим, ощущение предмета, да? То есть так, как мы воспринимаем предмет по цвету. Все правильно. Итак, мы с вами выяснили, что к выразительным средствам композиции относятся линия, пятно и цвет. Скажите мне, пожалуйста, сталкивались ли вы когда-нибудь с таким понятием, как ассоциация в жизни? Что мы подразумеваем под этим словом? С чем-то что-то ассоциируется. Так, с чем-то либо ассоциируется. То есть различные слова, различные явления у нас ассоциируются с чем-либо, да? Вот давайте, когда я вам, например, говорю слово «космос», что вы подразумеваете под этим словом? Звезды, небо, планеты. Когда я вам говорю слово «север», что вы подразумеваете? А? Белый медведь, холод, снег. Когда детство, да, то есть до севера прошло. Ты говоришь слово уже игрушки, подразумеваешь от детства, да? Так. А когда я говорю, например, слово карнавал, что мы подразумеваем? Маска. Что идешь? Одежда. Веселье. Бал. То есть вот смотрите, различные слова у нас вызывают самые различные явления.
композиции. Линия, пятно и цвет. Когда я вам покажу вот такую линию, какие ассоциации она у вас будет? Дорога. Линия прямая, четкая линия, а? Линейка. Линейка, линия горизонта. А если эта линия будет вот такой? Земля. Почки. Земля, почки. То есть такая живая, да? Более живая линия. Если эта линия будет зигзагообразная, горы, что? Пульс, да. То есть это уже более такая напряженная, да, линия. Если она будет спиралевидной, улитка, да, кто сказал? Пружина. Так. Если эта линия будет волнистой, вода, волны, так. А теперь давайте посмотрим, какие ассоциации может вызывать пятно, как второстепенное средство композиции. Если я вам покажу вот такое пятно. Ночь. Ночь. Что еще? Дождь. Дождь. Туча, да? Да. Снег? А если это пятно вот таким будет? Дождь. Это уже может быть туман. Туман. Так, сколько, да? То есть и пятна тоже вызывают различные ассоциации. Тоновые пятна. Давайте рассмотрим цветовые пятна. Такое красно-оранжевое, осень. Все сразу вызывает ассоциацию. Такое веселое лето. Лето, поляна. А если это будет не очень ярко? Радуга. Весна. Весна, да? Такой нежный оттенок, да? Если я покажу вам такие розово-фиолетовые оттенки. Пожалуйста. Закат. Так, хорошо. А если это будет сочетание и теплых, и холодных цветов? Цветов, да, может быть. Так, есть еще какие-то предложения? Итак, мы с вами выяснили, что все выразительные средства, линия, пятно, цвет, вызывают какие-либо ассоциации. И художник